Добрий вечір всім. сьогодні заводив 110-ту трубу на каналізацію. Воду завели, тепер залишилось каналізацію ще зробити. Хотів поділитися опитом. Дуже сложно було пробити фундамент. Пробивав його звичайним перфоратором. Длина фундамента десь 60 см, но пробив на силу. хотел дать такие отдельный совет, что делайте дырку побольше, чтобы можно было руку просунуть, чтобы был маневр трубы. Потому что когда потом колено соединять с трубой прямой, дуже тяжело попасть. Вот, ну, уже все позади. Сейчас запеню и красота. А это вот выход трубы у хати. 110 стек канализации будет тут дырки типа, по засыпал песком тоже сейчас за пеню увлажним чуть-чуть вот. прошу и сказал вот делайте диаметр трошки больше чтобы был маневр трубы потому что потом когда и вставлять вот допустим у меня два колена по 45 градусов и удобно было вот когда больше диаметр выбытый по пасты. ну и соединить естественно Всем удачи в ремонте. Буду пинать.